мы едем в зону АТО, меняем нашу группу. Наши сотрудники выполняют мероприятия по обеспечению охране общественного порядка, несут службу на блокпостах, оказывают помощь местному населению, проводят зачистки от э, сепаратистов, так называемых. А если армия вперед идет, наступает, то мы идем за ними, прикрываем их не тыл. <говорит> Я не могу так. Это не ружье, которое живет. Дисциплина и законы. Для... Вообще батальон Николаев это подразделение, которое создавалось для защиты, для силы. Я надеюсь, вы будете с гордостью нести имя бойца такого подразделения, как Николаев. Задачи более конкретные будут ставиться уже по месту. Равнять. Верно. Направо. Вот. Сам не сиди службу. Шагом. Марш. давай.